Добрый вечер! Уже много лет она блистает на татарской оперной сцене. Она выпустила множество талантливых учеников и создала татарскую фабрику звезд. Сегодня у нас в антракте народная артистка России и Татарстана Венера Ганеева. Венера Ганеева – певица, уже 30 лет, солистка Татарского оперного театра имени Мусы Джалиля. Создала яркие образы Кармен, Джильды, Розины, Виолетты, исполнила главные партии в татарских операх «Алтыншеш», «Башмачки», «Любовь поэта». Заведующая кафедрой сольного пения Казанского государственного университета культуры и искусств. В марте 2015 года отметила юбилей. Здравствуйте, Венера Ахатовна. Добрый день. Мы поздравляем вас с юбилеем. И хотелось бы, конечно, спросить, что вы считаете своим главным достижением за все эти годы творчества, любимого вами у нас в республике, и свои главные награды, что вы считаете? Достижений действительно было очень много. И это связано с моим любимым театром, с оперным театром, участием в оперных спектаклях, с гастролями. В общем, конечно, стоит огромный труд. Огромный труд. Вообще оперное искусство – это самое элитарное, самый такой очень сложный вид искусства. Человеческий голос только может оказывать самое большое эмоциональное воздействие на зрителей. Я испытала огромное, ну скажем, многие года огромного счастья, именно участвуя в своих спектаклях, своих любимых ролях. Я полностью старалась раскрыться, переживать, проживать женские образы. Я думаю, что трудолюбие, которое, в общем-то, во мне воспитали, наверное, в семье, дома, вот к этому качеству трудолюбия, это очень важно. Осталась как бы верной своему делу. Я считаю, даже, может, слишком много у меня наград, потому что, ну, спасибо, конечно, что эти награды все равно они окрыляют любого певца. Действительно, ваш успех на татарской оперной сцене сложно переоценить, но я читала, что вы свои заслуги приписывали как раз, прежде всего, трудолюбию. Вот, на ваш взгляд, действительно, трудолюбие, терпение важнее, чем талант. Понятно, что талант тоже необходим, конечно. Ну, конечно, данные обязательно необходимы для певца, голос, актерские какие-то способности, но много у нас было звезд, которые имели шикарные такие голосовые данные, но, так скажем, остались за бортом, потому что если не оттачивать свое мастерство каждый день, если не заниматься, если не держать в тонусе свой голос, не следить за здоровьем. Есть такой определенный режим, который он необходим для того, чтобы быть всегда в форме. У меня был такой малюсенький голос, маленький голос, который... Вообще голос имеет способность развиваться. Его можно развить до такого совершенства. Имея маленький голос, но он такой пробивной, он, вот, скажем, оркестр, чтобы пробить 60 человек, вот голосовые данные тоже можно так найти. Те качества, те резонаторы, которые могут пробить там через весь зал и дойти до последней точки зрительного зала. Вот. Ну, вот в этом отношении я действительно вот свой тембр я нашла, и меня из-за моего красивого тембра, можно сказать, взяли в театр. Вы говорили вот про режим, да, что нужно соблюдать особый режим. У артиста, наверное, у каждого вокалиста он свой. Вот вы какой режим соблюдаете? Всегда старалась ограничивать себя вот от таких каких-то таких массовых, таких тусовок, скажем. Я не пью, не курю. Вообще, ну, я думаю, что это все-таки сказывается на голосе. Вот я бы посоветовала все-таки молодежи, в общем, остерегаться вот этих соблазнов, да. Все равно говорят, что вот там закуришь, там кажется, что там нервы успокоишь. Это нет, конечно. Это
И выпить там коньячок, говорят, выпей, вот волнуешься, ходишь, кто-то там тебе, ну, может, выпьешь там 50 грамм для смелости, для храбрости. Нет, ни в коем случае. Этот режим свой я, конечно, соблюдала. И там горячее, холодное. И, ну, и потом перед спектаклем, например, за день до спектакля нужно хорошо там покушать мясо. Ну, там за 3-4 часа до спектакля покушать, а потом уже, чтобы свободно все было и чтобы дыхание было свободно. В общем, ну там масса всяких приемов, чтобы быть в форме, в тонусе, сохранить, держать режим, сохранить голос. В общем, и, конечно, мороженое не кушать, и в холоде не разговаривать. И, ну, в общем, там действительно очень много ограничений. Вы исполнили главные партии в национальных постановках Татарского театра оперного. Это и «Любовь поэта», и «Сказание о Юсуфе». А как вы считаете, вот какова роль этих постановок и достаточно ли их сегодня? Из национальных спектаклей я бы еще добавила «Башмачки» и музыкальную комедию, «Алтын чач» Назымгая Жиганова. Ну, «Сказание Юсуфе» там была вокальная партия, вокалист. Это балетный спектакль. Самая моя последняя роль это была партия Зайтуны в опере «Любовь поэта» Резеды Ахьяровой. Это самая моя любимая. Эта партия очень для меня дорога, потому что вот прежде чем я начала петь, я очень много хотела узнать о ней, об этой девушке, 13-летней. Хотя у меня уже возраст большой, конечно, но и сейчас я, даже если мне предложат, я, наверное, не соглашусь исполнить эту роль, потому что вот мой возраст и Зайтуне 13 лет, да, и такая разница возрастная, такая разница, и просто боюсь переиграть, потому что я уже и с опытом, с таким жизненным, в общем, и сейчас вот как раз готовит молодая солистка с партии Зайтуны из нашего театра. Это Гульнора Гатина. Я вот сейчас являюсь куратором и репетитором вот двух молодых, очень талантливых певиц. Это Венера Протасова и Гульнора. Конечно, хотелось бы, чтобы больше было, да, национального, но у нас ожидается что-то там, я уж секреты все не буду сейчас рассказывать, но очередной шедевр у нас будет тоже на историческую тему. Я думаю, это тоже будет еще одним достижением нашего театра. Любовь у зрителей все-таки надо воспитывать. Вот все-таки нашей республике вот мало уделяется все-таки внимание вот развитию вот тех, скажем, музыкальных вкусов у ребятишек, у школьников, да. Я бы хотела, чтобы все-таки прививали вкус и как-то подтягивали их к восприятию именно оперного искусства. Потому что сразу полюбить оперу это невозможно. И даже с детских садов, я говорю все время, даже где игральная комната, пусть звучит классическая музыка, пусть они развивают внутренний слух свой, да, и школьников. Хотелось бы, чтобы зритель сам пошел. Венера Ахатовна, ну, действительно, все знают, что вы поддерживаете молодых, вы делали татарскую фабрику звезд. Но сегодня популярно шоу «Голос», да, на российской эстраде. Не хотите ли вы тоже сделать на татарской эстраде что-то подобное? В Казани уже у меня традиционное в марте месяце, это в канун или там после дня рождения моего, мы всегда казанской публике показываем новую программу с «Фабрикой звезд». А кто там участвует в этой фабрике звезд? Это, конечно, и выпускники, и нынешние студенты. Для студентов, которые учатся сейчас, для них это большой стимул, чтобы попасть
в эту программу, концертную программу. Они должны хорошо сессию сдать, они хорошо должны учиться, они должны участвовать на конкурсах, становиться там лауреатами. То есть они творчески должны все время, вот, скажем, быть в тонусе, все время их должно подстегивать, что их выберет Венера Ахатовна для участия в этом концерте. Они все хотят, они обижаются на меня, что я их не беру. Ну вот, если есть замечания, там, если прогулы, пропуски, я говорю, все, не поешь. И вот начинает плакать, реветь начинает, в общем. Этот проект, но... Что касается проекта «Голос», конечно, этот проект мне очень нравится, очень. И детский голос нравится, и взрослый. Действительно, для молодежи очень это большой трамплин для того, чтобы сделать свое будущее, карьеру сделать. Что касается у нас, я думаю, что в будущем у нас ожидается... Вот после приема президента, вот, в день рождения меня принимал и наш мэр Ильсур Раисович, и Рустам Нургалиевич, и там действительно очень важные вопросы обсуждались, касающиеся именно будущего нашей эстрады. И я очень рада, что президент неравнодушен, вот именно и его очень беспокоит уровень нашей эстрады. Я думаю, что в нашей республике эстрада в скором времени на другой уровень будет выходить. Тут и будем отбирать молодежь и заниматься имиджем, аранжировками. В общем, будем эстраду поднимать, татарскую эстраду, на европейский уровень. Вот так. Я знаю, что вы хорошая хозяйка, замечательная, и также, что вы любите огородом заниматься и дома цветы выращивать. Это правда? Цветы у меня очень много роз, ну и других цветов очень много. Вот, меня радует очень, их цвета радуют, как они раскрываются, как они пахнут, да, это просто чудо. Я действительно вот летом, это особое состояние души, когда ты копаешься в земле, там, я прям руками начинаю там грядки, что-то там, это, помидоры орошать там, и потом они так начинают тебе отвечать взаимностью, они, значит, не только там 3-4 помидорки, а гроздями там, потому что они чувствуют мою любовь, да, и так отвечают взаимностью, огурцы там, ну, в общем, здорово, да. У вас есть любимый писатель? Очень люблю Абсалямова «Белые цветы». Какие качества вы больше всего цените в людях? Честность, верность, порядочность. Карьеристов не люблю. Какие ваши главные жизненные принципы? Обычно вот последняя моя песня во время концерта, это песня Резиды Ахеровой «Яратығыз», «Любите». И я всем зрителям говорю, что сейчас я буду петь песню, и там слова, пусть они будут вашим жизненным девизом. Это «любите Родину», родной язык, родителей, детей. И все зрители встают в это время. Действительно, вот девиз, наверное, каждого человека. И вообще наша миссия вот на земле, все-таки мы должны любить друг друга, уважать, родину любить, родной язык, все, что вот вокруг. Спасибо, Венера Ахатовна. Спасибо.